Сегодня счастливый день. Сегодня мы будем топить камин, который мы построили 3 года назад. 3 года назад вот этот каминчик зимой делали. Удивительно красивый получился камин. Немного на самом деле таких красивых я сделал. И я, если честно, горжусь этим камином. Потому что здесь есть несколько решений, которые незаметные, но очень-очень изящные. Например, вот это вот полностью каменный низ. Это не просто каменные глыбы, это плита, ну вот она 2,5 сантиметра. Если поближе посмотреть, то толщина плиты 2,5 сантиметра. И чтобы ее напилить, вот такую вот большую плиту, толщиной 2,5 сантиметра, это нужно, ну прямо скажу, большой камень и хорошее оборудование. Мы долго искали, кто сделает нам это. Все отказывались. Я ходил по этим камнерезным фирмам. Все отказывались, когда видели чертежи, которые я им приношу. Они на меня смотрели как на полоумного, на какого-то, потому что все привыкли к каким-то более простым вещам, а вот это вот оказалось непросто. Потом один парень, такой простой парень, азербайджанец, согласился сделать, напилил нам вот эти вот плиты, их тут получается 4 штуки больших. Вот это верхняя самая большая плита, она прямо еще и с запилом таким внутри, и в некоторых местах она тонкая, поэтому никто не соглашался. Потом вот эта вот плита боковая, здесь с этого боку еще плита, они все приклеены, эти плиты, на каркас из пеноблока. Внутри там пеноблок, каркас из пеноблока, и потом уже на пеноблок приклеены плиты. И когда он приехал, ну вот мы эти плиты привезли, да, сюда, на этот дом, стали их примерять, оказалось, одна плита, кстати, вот эта вот самая большая плита, немножко не подошла, она там буквально вот какие-то миллиметры были, она не сходилась. Он приехал сюда на дом, на стройку с инструментом, и ее прям подгонял здесь на стройке. Не взял, кстати, за подгонку ни копейки, чем меня очень сильно удивил. Вот, ну, прямо сделал все прямо идеально. Вот, если поближе посмотреть, да, здесь прямо нету никаких ни скольчиков, ничего. Здесь ровно-ровно все сошлось, ровно-ровно. Если не подходить близко и не присматриваться вот так вот, то даже не видно швов на этих между плитами. И это вот такой сложный был момент с этим камином. Ну, конечно, топка дает очень многое для того, чтобы камин был красивый. Здесь хорошая большая топка Лисео, ширина ее 800 миллиметров, стекло такое большое, красивое. Все это придает изящество. Изящество. Штукатурочка наверху. Штукатурочка фактурная, но штукатурочку уже не мы делали, штукатурку делала фирма, которая полностью делала отделку этого дома. Мы только сделали сам корпус. Ну, тут листы не горючие, и они на металлическом каркасе собраны, и внутри еще все это утеплено специальным негорючим утеплителем для каминов. То есть вот этот, ну, сам корпус, он не греется совершенно, когда камин топится. Все тепло выходит через решетку на той стороне камина. Сейчас будем его топить и вам покажем, как это все выглядит. Сейчас растопим. Тут есть задвижка, которую надо открыть. Я вот не знаю, она сейчас открыта или закрыта. Сейчас открыто. Вот сейчас открыта. Ага. Задвижку открыли. Спичку зажгли. У этих топок есть один такой нюанс маленький. Они не очень хорошо разгораются. Поэтому я всем рекомендую в момент розжига немножко оставлять щель, пока не разгорится по-хорошему. Потому что того воздуха, который есть в топке, ну, штатный, да, вот здесь регулировка его внизу, этого воздуха не всегда хватает для того, чтобы пламя
разошлось. Вот когда вы оставляете немножко, именно в момент растопки, камину легче растопиться. Потом, когда он разгорится уже по-хорошему, мы дверку закроем и будем регулировать воздух шибером, который на топке внизу. Этот шибер, кстати, он важный очень для этих топок, потому что когда вы регулируете воздух, вы его убавляя, прибавляете время горения дровам. То есть если полностью убрать воздух, вот на этой топке закрыть полностью шибер, то тогда дрова будут гореть долго. Вот эта закладка уже, ее горение удлинится намного. А если полностью открыть шибер, то тогда дрова будут быстрее сгорать. Будет, конечно же, больше гораздо тепла идти сразу же от топки, но это тепло будет кратковременным. Скорость наберется, уже внутри в топке температура повысится, уже будет горение лучше. Потому что сажа ведь от чего? Сажа это получается недогоревшее топливо. Догоревшее топливо из-за того, что горение плохое, то есть оно недостаточно полностью расщепляет топливо. То есть горение, процесс расщепления. Получается, топливо расщепляется на элементы, распадается, а сажа это то, что недорасщепилось. И вот она выпадает, получается, на стекло. Она недорасщепляется, потому что в топке холодно еще, и горение неэффективное, то есть не успевает полностью сгореть. Да, камин получился очень классный. У меня многие люди, когда я этот камин выложил на блог, многие люди потом писали и звонили, что приедь мне сделать точно такой же. И один после этого уже камина, еще один я похожий сделал уже. И там тоже была идея вот такая же, сделать надпись на коробе. Но, к сожалению, мы не смогли найти, где бы эту надпись вот именно такую взять. Потому что были предложения выпилить тут на местной фирме из дерева, но это не очень хорошо, чтобы деревянное тут что-то стояло на камине, поэтому от этого отказались. Эта надпись, она с финских объявлений, Тори. Тори это такой сайт в Финляндии, как вот по типу нашего Авито. И это уже надпись, она где-то была до этого, и ее просто вот второй раз использовали здесь. Ну, классно получилось, вот такой, свою изюминку придала эта надпись всему камину. Если, кстати, кто-то знает, где можно заказать вот надпись какую-то для того, чтобы сделать декор на камине, напишите, пожалуйста, в комментариях, я буду очень признателен, потому что мы прямо ищем, не можем никак решение найти. Тут-то уже опасности-то нет никакой, кстати. Тут вообще не греется нисколько. Опасности нет никакой, тут нисколько не греется, даже когда камин топится и отсюда идет жар через стекло, здесь все равно не греется. Ну, просто считается, что дерево не должно быть на камине, поэтому вот, так сказать, от идеи вот этой вот, чтобы деревянную сделать, отказались. Птичка пластиковая, ничего, с несколько лет висит. Ага, птичка, да, птичка. Да, птички тоже хоть бы что. Потому что она холодная всегда. Да, тут все холодное все равно. Тепла он дает, слушай, это вообще просто жарит, невозможно в комнате находиться. Вот одну, максимум вот еще две полежки подкинуть, все, тут надо выходить отсюда.